Привет тебе, о любитель русской бани от Анатолия, от меня, барыги Печного из интернет-магазина Жар-Парком. Сегодня я нахожусь не в своем родном магазине, но нахожусь тоже в родном для многих месте. Это магазин Кубань Печи. Я же сегодня в Краснодаре. Чем славен этот магазин? Тем, что здесь всегда появляются новинки от компании Жара, от компании Добросталь. И здесь еще совсем недавно, но до моего приезда на Кубань, стояла печь, которую мало кто видел. Эта печь не просто банная печь, это печь-камин с огромным стеклом и с кучей технических решений. Прям вообще огненная печь, которую я снимал серийный образец года 4 или 5 назад на выставке. А сегодня вы уже увидите практически серийную вещь, которая ушла к покупателю. Естественно, сегодня мы протестируем печь, посмотрим из нее внутри, что находится, пар потестим, все сделаем. Но так как печка абсолютно новая, то у нее не было паспорта. Поэтому с техническими характеристиками, которые заявляет завод-производитель, мы с вами ознакомимся сейчас. Значит, вот печь-камин с огромным стеклом. Посмотрите на эти размеры. Я, естественно, имею рулетку и сегодня все замерю сам. Нигде ли нет никакого подвоха. Вот ее фотографии с выставки. А вот ее технические характеристики. Объем парильного помещения по минимуму 12 кубов, по максимуму 26. Толщина свода топки 7 мм. Я, естественно, прежде чем снять ролик, все узнал на заводе. Печь сделана из стали 20. Масса закладываемых камней 150. Длина закладываемых дров 550. Пипец вообще. Огромнейшая топка, походу. Значит, вот здесь можно поставить на паузу и почитать то, что пишет производитель по печке по своей. Но через раз, два, три вы увидите эту печь вживую. Раз, два, три. Оп. И как я обещал, пожалуйста. Вот она. Сегодня у меня есть инструменты. И давайте же смотреть и разбираться вместе с инструментами. Первое, что бросается в глаза, это огромное стекло. Поверьте, оно, наверное, самое большое, что я видел вообще в своей жизни. Из банных печей. Диагональ 58 сантиметров. Это телевизор. Ух, сейчас разберемся, что тут и к чему. Так. Рамка. Рамка сделана из нержавейки. Логотип тоже из нержавейки. Это заслонка. Почему она туда-сюда ходит? Потому что еще идет монтаж. Еще не все не зафиксировано. Кстати, монтаж вы увидите отдельным роликом. Так. Здесь регулировка горения. Если есть бортики, это значит должно открываться. Широченный зольный ящик диагональю 48 сантиметров. Так. Все будет очень подробно мною рассказано и поведано. Очень крутая конструкция у печи. Уплотнительный шнур и вот на таких вот креплениях. То есть просто защелкивается. Одной рукой неудобно. О. И регулировка горения. Ну что ж, дернем ручку. Пам-пам-парарарам, пам-пам. Слушайте, ход такой, прямо как у Мерседеса, что ли. Прямо серьезная вещь.
Ух ты. Смотрите. При закрытии и открытии ходит пластина, вот эта вот резная, которая даст систему антизадымления, когда стекло закрыто, а пластина находится под углом 45 градусов. Когда открываем дверь, она полностью перегораживает ход дыма, сужая вот это вот отверстие для закладки дров. Ох, как интересно все. Так. Переходим к стеклу. Стекло посажено на интересное точечное крепление. Здесь есть гайки. Их нужно чуть-чуть открутить, чтобы стекло не было прямо прижато, иначе оно лопнет. Возможно, в следующих партиях здесь будет рамочное крепление. Я знаю то, что печка вот будет вноситься небольшие, даже не технические изменения, а небольшие дизайнерские изменения. Дальше. Так. Ага. Там мы видим парилку. Это еще тут подсос воздуха при открытии двери, а при закрытии нету. А вот сверху есть два отверстия, которые, скорее всего, на мой взгляд, являются не столько монтажными отверстиями, сколько системой антизакапчивания. И сейчас я это проверю, включив фонарик. Да, действительно, там есть щель. То есть через вот эти вот отверстия, которые являются и монтажными отверстиями, проходит воздух. Вот я закрываю дверь, открываю, видим, как ездит вот эта вот рама антидымная. Вот на таких вот она технических вещах устроена. Так, идем дальше. Заглянем же внутрь топки. 4,53 сантиметра, вот так вот. Ага, круто. Идем дальше. А в ширину сколько? 52 до бортика вот этого вот. Так, здесь колосник. Ой, тяжелый. О. Так. Вот эта вот вещь очень чрезвычайно важная. Когда здесь горит огонь, эта рамка накаляется. И ее, по идее, должно быть видно красиво. То она будет закопчена, раскопчена, там, накаляться, не накаляться. Вот интересное решение. Я вижу первый раз такое внутри топки печи. Все обязательно проверим, как что работает. Давайте засуну телефон внутрь и разверну на себя, чтобы вы могли посмотреть, как сделано вот здесь вот решение. Я это все совершенно спокойно показываю, потому что все, что можно, тут запатентовано. Потому что печка, прежде чем появиться, она прошла года 4 или 5, я не помню, сколько ее делали. И все патентовали. Теперь переходим сверху. Посмотрим на верхнюю часть, на свод. Здесь очень классная штука, которая называется пароиспаритель. Это такая труба, в которой прорезано V-образное отверстие, а в них вставлено, а что вставлено, увидим чуть позже. Вот это монтажные винты для крепления вот этой вот трубы. Там есть к чему крепиться, то есть есть и сварка, и есть еще кое-что нужно прикрутить. Все сейчас увидите, просто надо сначала с топкой разобраться. Это пароиспаритель, парогенератор. Он является еще и языком отбойника пламени, то есть огонь напрямую не выходит
из печи, а делает оборот вокруг. И посмотрите, здесь сделаны тоже прорези. Соответственно, газ и огонь заходят вот сюда и выходят вот через это вот отверстие, отдавая часть своей энергии на вот эту вот емкость и на вот эту вот емкость, которая посередине в виде клина. И здесь вот так же сделано. Так. А теперь посмотрим вид сбоку. Обращаем внимание вот сюда вот и вот сюда вот. Это так называемые крылья. Когда огонь горит, пламя ударяет об эти крылья и перенаправляется вот на эту вот емкость. Вот так вот там сделано. Засунуть бы телефон. Вы все видите. Видите еще одно монтажное там часть. И видите уже часть дымохода, который, обращаю внимание особое производителей. Вот смотрите, видите, патрубок чуть-чуть опущен внутрь топки. И это так и надо. Это очень крутое решение, чтобы пламя не заходило сразу внутрь отверстия, а ударялось о вот эту вот бортики. Так. По-моему, я тут ничего не забыл показать. Вы все видели сами. И теперь осталось нам посмотреть при обзоре печи на то, как выглядит она внешне и какие решения там применены. Берем инструменты и идем в парилку. Оп. Здесь будет еще монтаж. Все вы увидите, как монтироваться, что будет. Естественно, это будет делаться Анатолием из компании Кубань Печи. Вот такая вот парилка делается. И вот она печь. Так, инструменты измерительные. Ну что, начнем обзор вот этой вот части. Давайте сначала про то, что мы видим своими глазами. Печь выглядит, вот я даже не знаю, как эту фигуру назвать, но очень стильно красиво, никаких острых углов нету. Диаметр дымохода 130. Вот его регулировка. Вот блинчик, который сделан по уму, со щелями, чтобы не было угарного газа никогда, что даже при закрытом блинчике угарный газ выходит в дымоход. Идем дальше. Здесь так называемая корона. Корона — это конвектора регулируемая, то есть у печи регулируемая конвекция. Регулировка происходит следующим образом. Допустим, если эксплуатация идет в мороз, в сильный, то поддевается рукой и опускается вот так вот. Тогда холодный воздух заходит вверх, нагревается о топку и выходит горячим. А когда эксплуатация происходит в печи в теплое время года, то конвекция нам не нужна, мы это дело закрываем. Также можно закрывать эти вещи, когда в мороз идет топка печи, ты сначала открыл, натопил и закрыл. Закрывать здесь можно руками, потому что здесь не горячо, это низ печи. Есть монтажное отверстие у печи, то есть ее к полу можно прикрутить. И таких конвекторов давайте посчитаем сколько. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Смотрим, что здесь есть еще. Еще здесь есть сетка для того, чтобы заложить все камнями. Сетка держится крепко. Это нержавейка, это нержавейка.
И дно держится тоже вот здесь вот, вот здесь вот и вот здесь вот. То есть вот это как бы, Ну, скажем так, ламель для камней. Здесь используется декоративная решетка маленькая, вот такая вот, которая вставляется вот в пазы. О, вставил обратно. Здесь плита толстая. Тоже закладывается все камнями. Скорее всего, здесь выйдет заложить 2-2,5 слоя камней. Ну, нагреваться не буду говорить, как будет. Это интересно. Потестировать мы обязательно это увидим. Сделаем тест. А для того, чтобы обозреть, что там, мне нужно перелезть через полог. Я перелез через полог, и можно посмотреть, что здесь планируется. Высокие потолки. Во мне вот 2 метра. Вообще отлично. Все увидите в обзоре. Но мы продолжаем про печь. Так. Становится понятно, почему печь стоит уже здесь, а не в магазине. Потому что здесь, когда делали парную, сначала затащили печь, а потом сделали дверь. Потому что дверь чем меньше, тем лучше, а печка широкая. И не сказать, что узкая. Значит, здесь 60 сантиметров, а здесь 55. Ну и плюс она еще вот сколько по самой широкой части, 50. То есть, ну, никак нельзя было ее оставить в магазине, а надо было ее сначала сюда привезти и смонтировать. Так, как сделано выноса? Значит, здесь затягивается винтом. Хорошее решение. Еще вот скобы, еще винты. В общем, все на стяжках винтами. Круто. Так, давайте замерим. Да даже я не знаю, как тут замерить, но постараюсь. Ну, вот. До дверки топки 30 сантиметров. Так. Идем дальше. Здесь нержавейка, нержавейка. Это все регулируется, то есть сюда прикручивается для того, чтобы отрегулировать так, как надо. То есть вот эта вот часть, это там сейчас вылезает задвижка, заслонка. А сама заслонка вот здесь вот работает, крутится рычагом. Вот мы сейчас видим за блинчиком как раз вот парогенератор, пароиспаритель. Ну и коли речь пошла о парогенераторе, пароиспарителе, надо его, конечно же, смотреть, но сначала возьмем штангель. Покажем толщину. Так. Ну что ж, реально надо смотреть, что здесь. Первое, с чего начнем, с диффузора. Значит, производитель говорит, что когда диффузор очень плотно закрыт, то пар, который выходит здесь, кратковременно имеет температуру 400 градусов. Кратковременно. Так, температура выходящего пара 250, 270. Так что выкручиваем диффузор, чтобы показать, что это такое. Я уже не первый обзор Добростали делаю. Это стандартный диффузор, только, по-моему, диаметра чуть побольше. То есть вот он регулируется. Поэтому печь безопасная. Пар сначала бьет о крышку об эту, и потом вот так вот выходит. Это тоже вытаскивается. Естественно, это надо вытащить. И давайте посмотрим, что это. Это нержавейка. Вот так вот. Ну, вот так вот. Ну и посмотрим, что же здесь.
А здесь у нас пароиспаритель, пароперегреватель. Офигительнейшая вещь. Как вы помните, в топке я сказал, чуть-чуть позже расскажу, но вы видели отверстия. Вот в эти отверстия входят две вот таких вот пластины, через которых идет пламя сюда и сюда пламя идет. Эти материалы, с которого это все сделано, это 321 и, по-моему, и 304 сталь опционарная. Это нержавейка, очень крутая, аустенитная, которая не магнитится. Вот у меня тут есть мой браслет с магнитами. Давайте проверим. Сначала на том, что должно магнититься. Вот, видите, пристал. Ну-ка, а тут какая нержавейка? Слушайте, тоже не магнитит. Нет, чуть-чуть магнитится. Вот. Магнитится. Ну, это, скорее всего, либо 430, либо 439 марка стали. А посмотрим здесь. А здесь не магнитится. То есть срок службы вот этого пароиспарителя, он очень большой. Я бы даже сказал, гигантский. По уверению производителя, вот эта вот дорогущая нержавейка 3-миллиметровая, то есть не пожалели. Сейчас проверим, нет ли обмана. Тут скажут обману. Вот к штангелю я не приучен, так что извините меня. Но цифры я вам покажу. Вы все видите сами. Кстати, здесь использована непростая сварка. Варят ее не плавким электродом, а сама сварка аргонно-дуговая. Вот так вот. Давайте еще расскажу немножко про вот эту вот систему. Значит, этой системой можно пользоваться без закладки. Но можно сделать разные закладки. Производитель за то время, пока от тестового образца дошел до серийной продукции, тестировал все сам у себя и вывел некоторые следующие умозаключения. Оптимальнее всего набивать ее обрезками нержавейки. Тогда и пар будет чистый, густой, классный, и вообще очень все будет здорово. Особо для коммерческих бань. Можно, конечно, всю ее забить чугуном, дробью, но тогда пар будет с привкусом. А для обычного потребителя можно заложить небольшими камнями, допустим, жадеитом для полезного пара. Но камень должен быть очень маленький, самой маленькой фракции. А можно пользоваться и без закладки, но разница будет огромная. И я скажу в чем. Использовать это устройство без закладки случится следующее. Она достаточно быстро будет остывать, потому что все-таки это 3 миллиметра. Таким образом, если использовать без закладки, то пар будет чистый, но надо постоянно, чтобы горел огонь. И, кстати, достаточно сильно. А вот если вы будете использовать закладку, то огонь тоже должен гореть, обязательно должен гореть, потому что это пароиспаритель, а не закрытая каменка с весом камней, там, допустим, 100 килограмм с гаком. Тут всего лишь 6 килограмм камней. Но теплоемкость будет больше. Давайте посмотрим размеры. Внутри 30 сантиметров, ну 31 сантиметр, диагональ 21 сантиметр. Фракция камней должна быть очень маленькая, вот 4 сантиметра. И я бы не рекомендовал бы ее забивать прямо полностью, а вот где-то вот так вот. Почему? Да потому что здесь торчит вот такая вот пипка. Что за пипка? Это душ-рассекатель, который сделан, судя по всему, из меди. Вот эта трубочка идет, и там, видите, на ней прорези. Вода, когда поступает вот сюда, вот, то она по всей площади покрывает теплоаккумулятор или же вот это вот устройство. Это очень круто, потому что вот сами посудите, горит огонь, проходит вот через эти вот вещи, либо на камни или на нержавейку, которую можно все засыпать сюда, отдает тепло, либо прямо на эти вот пластины попадает влага. Но я думаю, мы испытывать будем с закладкой. Вот. Ну и вот про это устройство пару слов. Можно
подвести вот сюда вот трубочку, которая идет в комплекте. Вот она. Такая вот трубочка. И подвести через эту трубочку бак от компании Добросталь. А можно сделать так же, как мы, то есть ладно мы, не мы, а как Анатолий из компании Кубань Печи, который, дух которого незримый здесь где-то витает, сунуть вот так вот и сделать какую-то проводочку на магистраль, которая будет вот здесь вот. Печка комплектуется вот таким вот краном и будет подводиться как-то так вот, не знаю как, все увидим, чтобы можно было открыть краник, закрыть краник и делать подачу воды регулируемую. Что, наверное, пришло время именно вот обзор несобранной печи подзаканчивать. Ну, вот, допустим, покажем, как вставляется вот эта вот чаша диффузора. То есть она на зажимах. Защелкнулась. Потом берем вот эту штуку, сам диффузор, и легким движением руки накручиваем. Так, посмотрим, ничего ли я вам не упустил ли рассказать. Вот кое-что забыл. Вот эти вот раз, два, три, 4 винта вы как раз видели изнутри топки. Я сначала думал, что это зажигатель, но это вот именно крепление. Что еще? Давайте пройдемся по печке, по ее периметру. То есть, так, это у нас сталь. Ага. Вот там еще какие-то вижу вещи. Это крепежи на вот эти вот воздуховоды. Так, так. Где-то я видел выступы. Ладно, что-то не вижу. Ну, в общем, наверное, все. Осталось нам печку смонтировать. Это будет отдельным видео. А вы увидите, как мы ее заложим камнями, как мы ее подожжем, начнем испытывать. И это все будет прямо вот, опять же, на раз, два, три. Давайте, пока мы не затопили, еще раз посмотрим. Да это же дух Анатолия. Здорово. Что за печку скажешь? Я думаю, надо проверить сначала. Ну, я тоже так думаю, но выглядит вообще же огонь. Выглядит супер просто. Вообще. Реально комедия. Телевизор. Без новостей. То есть обычно телевизор зло носит людям, а тут прямо добро, все-таки Добросталь. На огонь смотришь, вообще должно быть по кайфу. Надо все проверить. Ну все, сейчас увидим закладку камней. Раз, два, три. Я наряжаю печку. Значит, вот эти вот расстояния, они не очень большие. Очень хорошо, что камень здесь специальный. Средне-мелкого покола. Это камень для электрокаменок. Специальный был. Вот. И отмечаю я очень хорошую, здравую особенность у печи. То, что расстояние позволяет вот такого вот небольшого покола камня положить в раз-два слоя. Соответственно, как вы видите, щелей, то есть вы не видите, как вы видите, да? Камни полностью закрывают щелевую конвекцию. Соответственно, печка управляется вот конвекторами. Это очень здорово, я считаю, правильно, респект производителю. Вот. Ну, еще у нас тут сетка от Теплоха Сухого, которая встала на как раз 130-й дымоход. Продолжаем дальше. И как интересно, печь-то для меня новая, я ее первый раз наряжаю, смотрите, а вот эти вот пруты отходят специально. То есть можно сначала камень положить, а потом прутом закрыть. Вот же, век учись, соответственно, можно и более крупные камни сюда класть, просто вынимая прут и потом вставляя. Ух ты, как интересно-то. Молодцы, Добросталь.
Что сказать? Респект, почет. Такую вещь вижу только вот первый раз. А еще можно прут вот так вот отгибать и подсовывать камень. Класс! Еще одна незадокументированная мною особенность. Посмотрите, расстояние между решетками очень маленькие, ну, в 3 пальца. И это дает офигительнейшую красоту. То есть камни вообще не выступают. То есть посмотрите, как все четко. Красота. Все заложено в каждые карманы. И переходим к верху. Взял камни плоские и выложил их в один ряд. И сейчас еще будет 1, а то и 2, как мне кажется. Имею уверенность, что производитель не зря сделал вот такие бортики. Они должны отмечать высоту укладываемых камней. То есть не выше. Так и сделаю. Вверх я заложил таким образом, что за бортики ничего не выступает. И начинаю закладывать сетку. Просто так взять и бросить камень не выйдет. Он вывалится. А поэтому камень сначала мы ставим вот так вот. И стаймя. Это не особенность печки, это особенность сетки. Сейчас посмотрим, что будет. Обращу внимание вот на что. Видите, что шибер крутится. И камни я закладываю так, чтобы шибер крутился. Все выверяю. И вы тоже выверяете. Так, значит, все. В сетку мы заложили камни. И прошу заметить, камни мы вначале помыли. Тоже вровень. Вот так вот, с бортиками, и чуть-чуть ниже, для того, чтобы, может, тут подачу воды хочет дать, чтобы было удобно. Вот такая вот красота вышла. Давайте же насладимся, как выглядит печка. Печка выглядит потрясающе. Просто вообще красавица. Конечно же, место ей не в этом углу, если брать дизайн, а прямо вот, чтобы ты открыл дверь. И где-то увидел бы здесь бы эту печку. Но тут ничего никак не сделать иначе по планировке. То есть печь не только вот камин, но еще и офигительно дизайнерская. Прям вообще красотка. Мне очень нравится. Вот чрезвычайно. Заложили камни. И сейчас будем... Ну что, начинаем растопку. Посмотрим, как это будет происходить. Что у нас есть? У нас есть бумажки, есть дрова, есть обрезки. Ну и поехали. Положим всяких брошюр. Даже что-то есть. Языки. Так. Открыт поддув. Дальше пойдут всякие обрезки. Ну и дрова. Дрова короткие, коротыши. Вот. Ну, можно было бы подлиннее, но их нету. Одной рукой закладываю, поэтому как закладываю, так закладываю. Так, дальше берем зажигалку и поджигаем. Интересно, загорится ли с первого раза или нет.
одной рукой все делать неудобно. Дымоход холодный у нас еще. А листики сыровато. Еще бумага. Много бумаги не бывает. Прикрывай. Это камин, это тебе не банная печь. Он пришел спец по камину. Мы посмотрим, что будет. Еще закладку дров сейчас. Посмотрите, какие факельные струи и как стекло очищается. Не знаю, почему так вторая закладка подействовала. Но это прям вообще красота. Огонь! Огонь! Сместил. Сделали еще закладку дров сейчас. Посмотрите, какие факельные струи и как стекло очищается. Не знаю, почему так вторая закладка подействовала. Но это прям вообще красота. Огонь! Огонь! Работает рычаг тяги. Вот сейчас у нас просто бьют струи. А теперь убираем рычаг, опускаем его. Опять поднимаем. Охренеть. Опускаем. Поднимаем. Опускаем. О, нашел себе новую игрушку. Поднимаем. Ладно, ну наша задача, чтобы в бане быстро набралась температура, поэтому на максимуме. Ну что, пришло время испытания печи. На огонь мы посмотрели, огонь вообще классный. Телефон будет, возможно... Ой, запах какой. О, от этого. Вообще класс. Температура 63 градуса, влажность 22 градуса. Вот печь. Что, давайте посмотрим. Ну, сначала на то, как хорошо прогревается или плохо вот каменка, которая открытая. Мои прогнозы, она должна очень хорошо нагреваться, потому что камни мелкие, лежат очень плотно на плите большой, а плита очень горячая. Ну, плюс еще... ладно, давайте смотреть. Меньше слов, больше дела. Мы видим следующее. Камни, которые глазами видны, остывают очень медленно, и это нормально. А вот я лил специально вот в эту вот дырочку, там, где вода попадает на на камни, которые лежат на плите. Поэтому мы не видим клубы пара. Это означает, что можно пользоваться и вот этой вот верхней каменкой очень хорошо и нормально. Давайте еще дадим поддачу. И тоже не видим клубов пара. Все хорошо. И нам нужно потестировать вот это вот устройство. Оно максимально зажато, чтобы пар был как можно плотнее и гуще. И, кстати, после подач я чувствую здесь уже такой небольшой правый пирог. Маленький, то есть он где-то вот здесь. Думаю, нужно использовать вот эту вот закрытую каменку, пароиспаритель, парогенератор. Проверяем.
О! Меня прямо накрывает, я пригибаюсь. Все, хватит лить. Ох, а я тут забыл, в какую сторону. Ох! Ох! Если я не закрыл неправильно, вода сейчас польется, а если закрыл, то не польется. Ох, все, я даже присел. Фу, вообще кайф. Кайфатура. Так. Значит, я перекрыл. То есть вот такой подачи мне хватает, чтобы я на пол сел. Вообще тема. Фу, а на полу очень свежо. Очень свежо. Потому что здесь работает вентиляция. Там под печкой вентиляция. Я ее не снял, конечно же, потому что печка была уже поставлена. И везде вентиляция, вообще все очень круто. Вот шипение прекратилось. Давайте попробую встать. Смотрите. Даже руку тянуть не буду. Нет, ладно, набрал, протянул. Все, стоит правый пирог. Класс. О, класс. Вообще класс. Unreal. Фу. Не знаю, что сказать. Короче, сейчас будем париться. Все правильно. Хорошо. О, вот это да. Может, Вот сюда. это да. Супер. Вот это баня. Вот это баня. Настоящая. А они тут нормально, не стираются. Фу. Можно вот так сделать? А есть, да, уже ведро? Конечно. Офигеть. Все есть. Ну-ка. Вот это да. Все, что не налилось. Сейчас еще пойду. Еще не налилось. Анатолий. Анатолий. Давай. Давайте посмотрим, что с печкой. Ну, это, наверное, финальный кадр. Не залилась ли каменка, как пар. Клубы увидим, все, конец. Не увидели, значит, все работает. Клубов пара нету. Печка огонь. Ребята, я старался, я 12 часов все снимал. Лайса и подписаться. Ну и увидели, накопили, взяли.